А в Актюбинской области зафиксировали вспышку коклюша. С начала года в регионе этот диагноз поставили больше 100 пациентам. Лабораторно он подтвердился у половины заболевших. В основном это дети до 14 лет, многие из них не привитые. По словам медиков, если своевременно не обратиться к врачу, болезнь грозит серьезными осложнениями, так как бактериальная инфекция в первую очередь поражает органы дыхания. У ребенка появляется свистящий кашель и сильная одышка. К тому же на ранней стадии коклюш трудно отличить от простуды. Особенно опасным заболевание бывает для младенцев. К слову, только за 4 месяца по городу уже зарегистрировано 43 лабораторно подтвержденных случаев коклюша. Хотя за аналогичный период прошлого года регистрации этого заболевания не было вообще, отмечают санитарные врачи. 95% заболеют дети, которые по тем или иным причинам не вакцинированы. Инфекция очень тяжело протекает среди детей, потому что она нарушает дыхание человека, переходит в цианоз. Если не оказывать медицинскую помощь своевременно, может ребенок умереть от данной инфекции, от удушья. Наибольший пик заболеваемости у нас было в ноябре прошлого года, ноябрь, декабрь, продолжая в новом году январь, февраль. В данный момент ситуация стабилизировалась.